Кулешова. Пожалуйста, прошу вас. Это было в далеком 1964 году, когда мы с ней вместе оказались солистами так называемого укрконцерта. Это были незабываемые годы нашей жизни. И эти годы были освещены еще директорством замечательного человека и организатора Владимира Филипповича Кулакова. И э, единственный раз в моей жизни я этого никогда не забуду, он меня вызывает к себе э, в кабинет и говорит, слушай, ты хочешь получить квартиру? Нет. Я говорю, Владимир Филиппович, я только что получил. Так что моя кандидатура отпала. А вот Людмила Леонидовна вошла точно, когда надо, и стала моей соседкой на воскресенье. И к этому времени. Самые наши близкие отношения были, и э, я часто бывал у них в гости, в гостях знал ее родителей, и, э, в общем, э, даже часто мы друг за друга расписывались. Я выучил как она расписывается, она выучила, когда, как я расписываюсь, и это была наша маленькая хитрость, потому что в Укрконцерте надо было ежедневно расписываться, а ехать далеко, и вот мы таким образом скопировали множество воспоминаний, но я не буду ваше внимание ваше внимание злоупотреблять. И просто хочу поздравить мою давнюю милую подругу Люду Марцевич со знаменательным юбилеем пожелать ей здоровья, счастливой концертной жизни, замечательных учеников и всего-всего самого. Спасибо, тоже с днем рождения у него вчера был день рождения а а а Сергеевич, это первая флейта украины золотая флейта народный артист украины профессор национальной музыкальной академии и вот мы работали действительно и как музыканты в артистической деятельности и э, как сейчас друзья. как друзья и как профессора Национальной музыкальной академии. Mm -hmm. вот. И всегда самые положительные, самые замечательные какие-то такие встречи, интересные, э, напутствия. Учил он меня некоторым вещам, как в жизни надо правильно. Спасибо большое. Помогло. Да. Так что себя тоже с днем рождения и многие телеграммы. Я хочу сказать, что я тоже, наверное, хотел бы вместе с Чайковским и с Людмилой Марцеевым решился появиться на свет, но уж слишком я был нетерпеливый и вышел на один день раньше. Артист Украины, мастер художественного слова Национальном э, филармонии Украины, Борис Лобода. Очень часто выступает по радио. Все, голос знает не только украинское радио. Вы иногда, наверное, вот сейчас вы слышите, этот голос вы знаете. Але я не знал, что сьогодні свято у Людмили. А я бы только казалась. мені Раїса Степаніна не У нас был конкурс чітців в будинку актора. І лучшие ученики вітали нас, приходили и вітали. Да. Да. И вас не а вы... так. Я в это время играла Чайковского в музеї Генкадєцької. Я сегодня был еще у нету... Я знаю, що це велике, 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 Програму в колонному залі, це були е, листи незнайомці Андре Моруа. Письма к нізнакомки. Так. І е, ні, нам ця буржуазна мораль не потрібна. Це було ще в Радянському Союзі, це було в 75-му році. Не потрібно. Врятувало те, що в ті дні в Києві проходили дні французької культури в Україні. І я вперше в житті вийшов. І при цьому могутню підтримку Людмила Марцевич згодилася музично оформити цю довірливу бесіду. І от ну, була і хоч уривок із тієї. Природа кожному оружие дала. Орлу Гарбатий клюв і мощні крила бикує ворога. У кабина. Нет, быстрый бег, гадюка ядовита, опасен зуб ее. У рыбы плавники. А у... И, наконец. У льва есть когти и клыки. Дальше вы. Нет. Вот и сейчас мне Людмила вы видите, прочитайте Пьера де Все равно, что она... И настапила. Ладно, я скажу... И самое интересное, в мужчину мудрый ум она вселить сумела, для женщин мудрости природа не имела, и из ис исчерпав на вас могущество боролось. слова, свое дала ей красоту, красоту не меч и, и не копье. пред женской красотой вы все бессильны стали, она сильнее. Богов, людей, огня и стали. Вьет Дэн Сан. 16 лет. Век 21. Век 21. Андре Маруа, Из писем незнакомки. Вы существуете, и вместе с тем вас нет. Когда один мой друг предложил мне Писать вам раз в неделю э, я мысленно нарисовал себе образ ваш, образ редкостно красивой и юной женщины, которую я увидел в театре, нет, не на сцене, э, в зале. Вы были в букете красавиц, украшавших ложу балетаж. Вы сидели впереди, в антракте вы наклонились к приятельнице. И я слышал живым волнением, спросили ее, как стать любимой. Вот эти слова говорила Людмила Леонидовна в колонном в в зале. В зале. Часть текста я отдал ей. Я бы был счастлив, если бы она мне отдала часть. Но как стать любимой? не терпелось затеять с вами переписку. Э, старость не забывает своего нежного опыта и любит давать добрые советы, а как уже не может показывать дурных примеров, э, как стать любимой. Мне хотелось наклониться к вам и процитировать одного из современников э, Мольера. Если хотите нравиться другим, надо говорить с ними о том, что они любят, что их трогает, избегать споров о вещах им безразличных, редко задавать вопросы и ни в коем случае не дать им э, повода заподозрить, что, что можно быть разумнее, чем они. Вот совет человека, хорошо знавшего жизнь, да, если мы хотим, чтобы другие нас любили. Надо говорить не о том, что интересует нас, но их, а что же интересует их? Они сами. <режит> Невозможно наскучить женщине, расспрашивая ее о ее детстве, о том, что э, о ее красоте, о характере, о том, что ее печали. Невозможно наскучить мужчине, заставляя его говорить о себе. Женщина никогда не надоест даже великому человеку. Если будет помнить, что он тоже человек. <св> Множество женщин сделало блестящую карьеру. Умея лишь слушать. К тому же и слушать не обязательно. Достаточно делать вид. <с> <с> Другой, способ. Другой способ, нравится, вполне достойный, хорошо, лестно озываться. Отзываться о людях. Если им это передадут, они обрадуются и будут склонны хорошо думать о вас. Не по душе а мне госпожа Н, эм, говорит некто. <б historia> как жаль. А она-то считает вас обворожительным и говорит об этом на каждом шагу. Серьезно? Выходит, я Заблуждался. Ошибка. Верные и обратные. Из за одной сердитой, язвительной фразы, переданной недоброжелателем, люди становятся лютыми врагами. А если бы всем стало известно все, что все говорят про всех, никто ни с кем не стал бы разговаривать. Беда в том, что рано или поздно все узнают все, что, что все говорят про всех. всех. Как сделать, чтобы вас полюбили? Вот дайте тому, кого вы хотите очаровать, основание для довольства собой. Радостное ощущение собственной силы сливается с чувством счастья. Вот начало любви. Нравится, значит, и Даровать и получать. Вот это и хотел вам ответить. Незнакомка моей души, как говорят испанцы. И добавлю еще один совет, это совет Мариме своей незнакомки. Никогда не говорите о, о себе, о себе дурно. ничего дурного. Это сделают ваши друзья.